Олексій Мочанов, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Чи можна його назвати добрим? Нужно. Треба? Нужно назвати добрим. Льош, э, нас насамперед цікавить ситуація. Ти тільки що щойно повернувся з під Донецька, так? вчора дуже поздно. У тебе багато друзів, які перебувають в Донецькому аеропорту. Ти з ними спілкувався. Події, які вчора відбулися, що це таке? Невже дійсно кольцо сузилось на настолько, як і під Алавайським? Надо сказати, що з України та страна побідіш депресії. У нас все пропало, у нас, э, у нас даже в гимне, да, там щечина умерла, сейчас вот до умрет. И галычане умудрились, когда писали гимн во втором куплете, Закарпатье от Украины отстегнуть, потому что поют Витсяну Дудону, а я как пограничник же знаю, что самая западная точка Украины это Чоп, а не поэтому Поэтому Закарпатья по гимну у нас нет, и мы все ходим, все, все пропало, посмотрите настроение любого ролика телевизиона, парни уходят на войну все плачут, мне это напоминает анекдот, когда уходит теплушка, украинцы везут на фронт, бабушка бежит там за теплушкой, говорит, Сенко, москали клятый, ты на фронт забирает, куда же ты хочешь письма то написать, а он такой снимает шапку, говорит, пишите мне бабушка сразу в плен, сколько можно, слушайте, там идет серьезная работа, не всегда она, к сожалению, на финише отражается какими-то позитивными цифрами потерь сепаратистов и нашими успехами это война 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 это бюджет финансы и логистика да с такой огромной страной, как Россия и по логистике по назначаемым на места людям но по бюджету очень тяжело это что Украина держится это как раз заслуга естественно и всей страны которая у нас же волонтерами является все государство, а не те люди, кто возит, это мы просто перевозчики. Собираем деньги, узнаем потребности, привезли туда. Спасибо каждому гражданину Украины, который перечислил кто гривну, кто две, кто десять тысяч, все бывает по-разному. Но на финише дайте людям возможность спокойно воевать. Это все равно, что вы собрались, скинули всем селом на автобус, да? посадили туда своих детей, которые поехали там в лагерь, и начали реально задолбывать водителей автобуса, что нажимать. Какую передачу включать, куда поворачивать роль. А, ситуация в, в Донецком аэропорту находится на грани там, нервного срыва. Я думаю, ну пусть не с мая месяца, но там, с сентября точно. Мы разговаривали вчера с Майком, с Самарой. Это офицеры 79-й бригады, которые обеспечивали, когда зашли в аэропорт. Там не было ни одного минного поля, вообще ни одной мины повешено, да, там ничего. И занимались организацией обороны аэропорта. Э обсуждали вопрос наконец-то очень удачно упавшей вышки, потому что по большому счету это фортификационное сооружение не использовалось выше там, четвертого этажа уже давно-давно, там практически нигде нет ни одной перекрытия. Полового. Люди не сидят там наши диспетчеры и там на самом верху, как в кино да, ага. через разбитые стекла смотрят вдаль, и когда же прилетят наши самолеты. Туда давно никто не лазил, там единичные вылазки были, чтобы поставить флаг, еще что-то и для нас вот то что отвалилось сверху, это долбили. На самом деле начиная, по-моему, вот, в ноябре, как э, появились с, с той стороны рапиры, это огромная такая противотанковая пушка, длиной стала 6,3 метра, э, такая 100 миллиметровая большая фигня, у нее прямая наводка только, э, по-моему, 3 или 4 километра, но очень далеко можно смотреть в дырочку и там насыпать. Так вот, э, вышка должна была позднее через 10. И вот ее выгрызала, как яблоко, выгрызала, выгрызала, выгрызала. Наконец-то она рухнула. Рухнула крайне удачно, потому что она упала, э, засыпав своими остатками и камнями кусочки между аэропортом и женским монастырем. Теперь наши бойцы имеют там несколько позиций для лежек, несколько позиций для наблюдателей. Все там, насколько это можно говорить про войну, все там нормально. И каждый раз аэропорт взять силами пехоты вражеской невозможно. Там есть несколько колец минных полей. Там есть несколько колец э, артиллерийских с достаточным количеством и стволов, и боеприпасов, и опытных артиллеристов, которые могут э, закрывать любую агрессию в отношении аэропорта. Да, там очень большая проблема – это артиллерия и танки, которые ну, страшно. там, Когда первый раз танк подъехал к аэропорту, я думаю, что самые смелые пацаны пукнули с подливкой. Ну, это очень такая гадость. Э, Ты сможешь с нами залишиться после паузы, после новой? Да, саме головне помні, що не мешайте людям воювати. Ми продовжимо, продовжимо обов'язково. Про конкретні речі звінок Гройсмана був Гройсману був. Спілкування з Гройсманом було після нових. Це обов'язково. Олексій Мачанов, ну з ним не можна поговорити просто про відповідальність. З ним говоримо про ситуацію, яка зараз от складається в Донецьку, під Донецьком, в Україні, про ситуацію, що про ставлення людей щодо війни. Так, і, і, і говорили вчора. Президент говорив з сумним обличчям про 200 тисяч мобілізацій. Мобілізації. Я общався два рази з Петром Порошенком і вважаю, що... Самую главную войну, которую мы сейчас проигрываем, это не позиции, какие-то географические точки на определенной э, линии фронта. Это такая как бы пресс-пространство, СМИ-пространство, интернет-пространство. Да? Это какое-то э, пространство, которое должно было накрыть масс-медиа и умными людьми. У нас же есть журналисты, такие как вы, такие как люди на других каналах. Да? Там какой-то народ, который реально на что-то может повлиять, люди умные, пытливые, готовые прыгнуть в машину, поехать туда, посмотреть своими глазами вернуться. Но мы этого ничего не делаем. И как это не ужасно, да, там, сейчас обвинят, что здесь в Украине все сплошные только бандеровцы, но и фашисты. Власть это не то, что она делает. Власть это то, что об этом узнают люди и как они об этом узнают. И в этой ситуации мне дико обидно, что великолепный журналист Свят Сыголка, который стал пресс-секретарем президента, да. вот с момента, как он им стал, он сделал, кто-то пропал. Человек, который, ну, я со Святом общался, сейчас значительно реже, но светлая голова, который там брал серьезное интервью, работая на другом канале, и все у него получалось. Сейчас он не может даже обеспечить президенту какой-то режим присутствия в эфире с правильным лицом, правильными посылами. То, что делал там, мэр Садовой перед выборами, да, там раз в неделю говорил -то 5 то пять минут о каких-то там насущных проблемах Львова. При этом теперь у нас э, в Киеве есть фракция, там в этой самой помните, да, в Верховной Раде есть, а в Львове нет. Вот мне это очень весело. Но, значит, это работает. Люди готовы увидеть человека, который спокойно расскажет. У нас такая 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 ситуация. У нас такая-такая. Мы должны научиться информировать людей, научиться их дезинформировать, что очень немаловажно. Потому что у нас... Разведчики еще есть в стране с контрразведчиками беда, и с дезинформаторами точно. Мы даже не можем нормально сложить какую-то в кучу несколько слов и, не знаю, там, взорвать э, пространство российское, да, или там людей, которые против того, чтобы Украина существовала как целое государство, какой-то mm. важной важной штук. Ничего не было. Вот сейчас, видите, упала в Москве, в этом упал башенный кран. Вот наоборот, наш ответ за упавшую башню в Донецком. Да. У вас еще будут падать не Леша Зачем пресс-центр АТО дезинформирует, иногда дезинформирует общество? Или подает информацию не такую, как она есть. Мы ругались время там с селезнем. Влад очень такой, ну, в обычной жизни, да, там, сидя в палатке, ты понимаешь, что человек толковый, да, там у него есть свои там семейные проблемы, потому что часть родственников живет на оккупированных там, территориях в Крыму. Но да, Ну, значит, надо использовать человека по тем возможностям, которые у него есть. Если есть проблемы с тем, что его родня, ну, может, как бы, как это все было во время Крыма, да, профессиональная армия показала, что когда у тебя дом морского пехотинца или десантника с семьей за забором воинской части, все часть небоеспособна, что никто не блокирует воинскую часть, да, все там работают через э, членов семьи, и вот тебе беда и проблема. Поэтому я считаю, что у нас должна быть профессиональная армия только в той части, где есть какие-то диверсионные и наступательные подразделения, которые занимаются конкретно войной. И должна быть определенная часть мобилизованных людей, в которые попадут, может быть, там ты, я и в ближайшее время там куча разного народа, которая должна научиться защищать Родину. Иначе то, о чем мы с тобой говорили в перерыве, да? Задумайтесь, каждый из вас, который пишет по поводу того, что все пропало, башня рухнула, там нас сливает, аэропорт отдают. Вот ты написал, нажал Enter. Что ты делаешь дальше? Почему-то не вскочил, не одел на себя все, что есть, друшлак на голову, и побежал пешком в Донецкий аэропорт спасать, потому что тебя там не хватает. Ты же умный, ты же знаешь как, ты знаешь, в какую сторону двигаться, есть друшлак на голове, ты знаешь, что такое Буратино, Пион, тюльпан, красавчик. Давай, помогай. Нет, закрывайте компьютер, сидите, посмотрите какой-то сериал про няню Вику. Так может тогда все-таки завалить хлеборезку и подумать, что слова же они материализуются во что-то. Либо иди защищай родину. Я считаю, что у нас, как в Швейцарии, все должны пройти через армию. Не все станут десантниками. И абсолютно это не надо. И мы говорили с Самарой. Валерий Дамович это очень крутой офицер 79-й бригады. Реально там привет семье, привет Самаре, привет сыну Самары, от папы из дальних мест дислокации. Вот мы разговаривали, и говорили о том, что. Футбольная команда, в которой играет 11 Зенединов Зиданов, проиграет футбол сборной Таджикистана, в которой есть вратарь, защитники, полузащитники и нападающие. Ну, потому что они пропустят сюда больше, чем забьют. Каждый должен заниматься там, своим делом на своем месте. Никто не сидит на фронте с, с слюной по поводу того, что почему они тут не знаю, там, пьют пиво, смотрят футбол, обнимаются, гуляют. Люди для того там находятся, чтобы здесь жизнь как-то продолжалась нормально. Может, чуть приглушенной громкостью, может чуть-чуть приглушенной яркостью, но не для того мы находимся все там, чтобы здесь все одели там поранжу, черную платочек и, и всех похоронили, опять все пропало, нас сливает и Украина вот, страна победишь. Ситуация под волновахой. Ты за полтора часа, по-моему, был на этом блокпосту? Ну, да? Мы были в тех в краях, том районе там да. плотно объездили, там за день до этого 12 А пост обстреляли, и поэтому все гремит опять-таки, да, там в Мариуполе люди уже не знают, где бухает я не понимаю, почему тот же президент Ратон не объявит там жители Мариуполя. Вы слышите там разрывы, которые, ну там на севере, да, которые там в 15 километрах от вас, в 50 километрах от вас. А, потому что у народа как раз в Мариуполе, да, все-все вот в центре не слышно. У нас на севере что-то забаскало, кто-то тут же написал в интернет, кто-то кому-то перезвонил. Начинается вот это вечное неспокойство. Вы же знаете, куда прилетает. Для этого у нас есть огромное количество возможностей. Но в конце, когда надо принять решение и сообщить людям, чтобы они не переживали, да, держались в тонусе. Да, к сожалению, народ, который живет в тех районах, это люди, живущие в зоне повышенного риска. Так же точно, как я когда-то был на машине, доехал до Аймикона, это полюс холода земли, и задаю вопрос, слушайте, а как жить вот там, где минус 72,5 с половиной бывает? Они говорят, а мы больше нигде не нужны никому. Ну, к сожалению, завтра может быть там все что угодно, любой из нас может попасть в ситуацию, когда им будет хуже, чем остальным. Но э, создайте людям вот в, в прифронтовой зоне качественную информационную поддержку, чтобы они понимали четко, что происходит, где происходит и насколько это серьезно для жизни. Мы сейчас говорим про 13 там, человек, погибших под Волновахой в Бусе. Реально не повезло, это трагедия. Это для каждого конкретного члена там, семьи или друга, одноклассника, товарища, это реальная беда. Но извините меня, у нас 5000 человек каждый год в течение 20 лет гибнет в ДТП, э, вообще никак не связанных с войной. И когда, вы знаете, кусок дороги страшный между Хмельницким, Каменец-Подольским и Черновцами, где спуск подъем. Там год по несколько маршруток разбиваются лоб в лоб друг об друга, и там и по 30 человек бывало. Но почему-то в стране никто не занимается трауром, потому что вот нужен повод. Волноваха серьезный вопрос сейчас там к президенту страны. Надо организовать так информационное пространство, чтобы страна понимала, с кем она воюет. И воюет ли, да, мы же по-прежнему решетки, что, это... что у нас происходит. Я говорил о том, что у нас. В АТО, ну, я не буду там точные цифры называть, да, находится а, одновременно во всей зоне АТО между 30 и 40 тысячами человек. Вот там точная цифра, это секрет. Вот мы пытаемся там 9-10 месяцев, да, одеть, обуть, накормить, обогреть. Кто все... пытается? Ну как, вся волонтеры, страна скидывается деньгами. А. Вся страна. Когда говорят про волонтеров, одевающих всех, волонтеры собирают деньги у всех. Ко мне подходят иногда люди в магазине. Я говорю, там, мы знаем, что вы бываете, вот он там 10 гривен, 100 гривен, там, 500 гривен. Я говорю, вы вот только ради бога, извините, я делаю недельную закупку, да, там, я сейчас буду платить 420 гривен за весь этот кулек с колбасой, с яйцами, там, с маслом и, ну, какой-то там молоком. Мне аж неловко там брать у вас ну, деньги, а потом скажете, вот жирует. Мы сейчас сфотографировали стол с десантниками, за которые сели. Попалились, правда, мне тут же написали, пацаны, это палево, потому что пляжку вы убрали, а рюмки оставили. Ну, там по 50 Я лет тоже лет... подумал это. Я видел но <связано> Это были соломки, уже говорит. Но тут же нашелся человек, который говорит: а не жирно ли есть колбасу, там за 120 лет палка. Не было там такой колбасы, но тут же нашелся человек, который позавидовал вот этому жиру, который на десантном столе. Так вот. Новая волна мобилизации. Призывайтесь, вам будут возить волонтеры. Еду. Паша Медведь сказал время, у вас там висит на входе его фотка. Один из киборгов, командир 4 го 95-й бригады. Я его из госпиталя забрал, мы съездили с ним в Пески, потому что он там реально ну, чах господи, Он говорит, Леха, волонтером будет реально круто. Все тебя рады, все тебя ждут, и сожрать можно больше, чем привез. Леш, 200 тысяч, волонтеры, мобилизация. Ваша обеспечат. Рычкова и про 52 тысячи. Я, я честно говоря, ну вот, вот эта вот группа ребят, которые с Юрий Бирюковым зашли в Минобороны и реально понимают цифры, они знают намного лучше. Я уверен, что, во-первых, не обеспечат, во-вторых, нам столько и не надо. Почему они... не надо? Мы же профессиональные люди, ведь вы поймите правильно, одна из основных задач мобилизации должна быть не отправить необученных людей на фронт. Там сейчас, к счастью, достаточно ребят, у которых есть уже и совесть, и железная и задница и вот такая рука, которая собирается переподписывать контракт. Вот они год практически были мобилизованными, да, и они остаются, особенно это касается там десантной бригады, да, где уже ну, все понятно, там, кто кому Рабинович. И туда не надо 200 тысяч народу взяться за руки там, и сдерживать вражескую агрессию с помощью озверевших буратин. Да, там, зато мы плечом к плечу, разом нас богато, вот это, что там пели, милиция с народом, путин с народом. Путин. Очень хороший. Что ты смеешься с народных песен? Так? Я просто, потому что когда 11 декабря 2013 года начали разбирать баррикаду под мостом на Институтской, я туда примчался, просто засунув гитару в палатку, прибежал, потому что я в это время там песни играл. И там, как раз, там, Луценко, там просто, конечно, с полтораком, который тогда там руководил зварде, И это было все, наверное, там, с 12 часов ночи, где-то часов там, до 4 до 5 утра. Ну, довольно долго. Мы там разбирали кто-то, пытался там привязаться к тросам, э, менты там все разваляли, там били по голове, все было залито газом. В это время со сцены э, пели милиция с народом, э, разом с богатыми, чтобы объяснять, где менты и что, ну, какую часть баррикады держать. Люди, стоявшие на сцене, вот, в отличие от Жени Нищука, который, когда горела в 50 метрах от сцены, рассказывал, что надо разбирать домики и там появились новые дрова, а, стояло несколько не очень э, великих полководцев. Хотя, что Наполеон грустно да, столько всего сделал, а в честь него назвали слоеный торт. Ну, какая-то глупость. А, Но вкусно и, жрать Наполеон. По вот, вот эти люди пели какие-то там странные песенки не соответствовало это вообще ничего действительности. И в конце, чтобы ты понял, там же ну, там написали, там все, там срочно все на Майдан. И вот в 5 часов утра, например, заканчивается вся эта история, договорились уже, поставили там две линии. Кличко стоит там с боком и Полтораком о чем-то общается. Мы отходим туда, в сторону глобуса. Я достаю первую сигарету, и тут мне пикает мобильный телефон в кармане. И я, я такой достаю, а там смс незаконного номера. Не спи, ты нужен на Майдане. Вот это, в принципе, вот эти лайки на Фейсбуке. Понял? То есть я там пять часов поставлял башку. Никому ничего не писал. Там сказал любимое, что у нас тут есть еще немножечко вопросов. Надо съездить, привезти кое-какие теплые вещи. И там отгребали. А кто-то открыл глаз, посмотрел на это время там ТВА, Эспрессо, а кто-то кто показывал прямую трансляцию, поняли, что плохо, поставили ту смс-розсилку, ну, і він пішов далі себе спокійно спати. Ми сьогодні говорили про… 200 тисяч народу нам на фронті, чесно говоря, я думаю, не треба. І не забезпечити. Просто нужны вони і в Черновицькій області, і в Житомирській, і де на валині, да? ну, там на Волині. Працювати. Тому що війська ж є везде. Треба забезпечити зону АТО там 50 тисячами професіональних людей, Из них находится на передке. зачем Порошенко объявлять? Через... Знаю, Леш, зачем? Это же хвыли обурения потом Ну, слушай, спроси это у тех, кто... мы зарабатывали. Я голосовал за Яроша. Мой кандидат в президенты встречал Новый год в Песках. Мы пели песни Цоя. Мы ждем перемен. И Чайфа. Мне больше нравится. Вот Цоя там. Так откуда взялась печаль, а -а -а. кукушка, да, там. Когда а, твоя не, девушка нет, больна, ну, ты, твоя. про я еще не люблю, даже когда только появилась, когда твоя девушка больна. Я говорю к тому, что Петр Алексеевич действительно хочет стать президентом миротворцем. Он хочет там сделать Украину соборной. Но хотят многие, у него достаточно большое количество разных советников и советчиков. Короля делает свита. Посмотрите, кто его окружает и определитесь, действительно ли это человек, черпает информацию о количестве необходимого народа из правильного русла. И что будут делать вся страна, чтобы еще приодеть еще 200 тысяч народу? Хороший подготовленный боец одет на 5 тысяч евро. Это безусловно. Які питання, друзі? 200 тысяч і... людей, я собі суму. сумму. Друзі, Ранкові Курасани, Олексій Мачанов. Дякую, Алексей. Я вас очень всех прошу. Пожалуйста, не мешайте людям воевать. Поддержите их позитивно. Не пишите. Я тебе рассказывал эту сверхісторию, когда мы пошли с маршалом в Тир, Я об этом написал на Фейсбуке. И все равно в комментариях появилось молимся за вас, вернитесь живыми. Откуда из тира? Нас не уб'ють ні мішені, ні чи завтра, завтра повернемося. Добре, завтра, За дякуємо тобі. Завтра повернемося обов'язково. Така у нас програма сьогодні була про відповідальність. Почали вдвох, закінчуємо в Може ще й більше. трьох в трьох.